Красноярском крае огонь охватил 740 гектаров леса. Более 10 лесных пожаров пытаются потушить спасатели, они бушуют в 7 районах края. Очаги находятся в труднодоступных для авиации местах, при этом угрозы населенным пунктам они не представляют. Накануне пожарные ликвидировали 11 очагов возгораний в Красноярском крае площадью 192 гектара. Уже месяц в регионе действует особый противопожарный режим. В МЧС сообщают, что в большинстве случаев лес горит по вине местных жителей. Они неосторожно обращаются с огнем.